Я волшебник, дед всевет, мне в обед всего 100 лет. Сказку начинаю, в гости приглашаю. К тем, кто сделал все дела, сказка в гости пришла. Морозко. Русская сказка. Жевало-бывало, жил дед, да с другой женой. А у деда была дочка, и у бабы была дочка. Все знают, как за мачехой жить. Перевернешься – бита, и не довернешься – бита. Родная дочь, что не сделает, за все гладят по головке, умница. Падчерица и скотину поила-кормила, дрова и воду в избу носила, печь топила, избу мила еще досвету. Ничем старухе не угодишь, все не так, все худо. Ветер хоть пошумит, да затихнет, а старая баба расходится, не скоро уймется. Вот мачеха и придумала падчерицу со свету сжить. «Вези, вези ее, старик», — говорит мужу. «Куда хочешь, чтобы мои глаза ее не видели, вези ее в лес, на трескучий мороз». Старик затужил, заплакал, однако делать нечего, бабы не переспоришь. Запряг лошадь. «Садись, мила дочь, в сани». Повез бездомную в лес, свалил в сугроб под большую ель и уехал. Девушка сидит под елью, дрожит, озноб ее пробирает. Вдруг слышит, невдалеке морозка по елкам потрескивает. С елки на елку поскакивает, пощелкивает. Очутился на той еле, под которой девица сидит, и сверху ее спрашивает. «Тепло ли тебе, девица?» «Тепло, морозушка, тепло, батюшка». Морозка стал ниже спускаться, сильнее потрескивает, пощелкивает. «Тепло ли тебе, девица? Тепло ли тебе, красная?» Она чуть дух переводит. «Тепло, морозушка, тепло, батюшка». Морозка еще ниже спустился, пуще затрещал, сильнее защелкал. «Тепло ли тебе, девица? Тепло ли тебе, красная? Тепло ли тебе, лапушка?» Девица окостеневать стала, чуть-чуть языком шевелит. «Ой, тепло, голубчик, морозушка». Тут морозка сжалился над девицей, окутал ее теплыми шубами, отогрел пуховыми одеялами. А мачеха по ней уж поминки справляет, печет блины и кричит мужу. «Ступай, старый хрыч, вези свою дочь хоронить!» Поехал старик в лес, доезжает до того места. Под большой елью сидит его дочь, веселая, румяная, в соболей шубе, вся в золоте, в серебре, и около короб с богатыми подарками. Старик обрадовался, положил все добро в сани, посадил дочь, повез домой. А дома старуха печет блины, а собачка под столом. «Тяв-тяв, старикову дочь в злате, в серебре везут, а старухину замуж не берут». Старуха бросит ей блин. «Не так тявкаешь, говори, старухину дочь замуж берут, а стариковой дочери косточки везут». Собака съела блин и опять. «Тяв-тяв, старикову дочь в злате, в серебре везут, а старухину замуж не берут». Старуха блины ей кидала и била ее, а собачка все свое. Вдруг заскрипели ворота, отворилась дверь, в избу идет падчерица, в злате серебре, так и сияет. А за ней несут короб высокий, тяжелый. Старуха глянула и руки врозь. «Запрягай, старый хрыч, другую лошадь! Вези, вези мою дочь в лес, да посади на то же место!» Старик посадил старухину дочь в сани, повез ее в лес на то же место, вывалил в сугроб под высокой елью и уехал. Старухина дочь сидит, зубами стучит, а морозка по лесу потрескивает, с елки на елку поскакивает, пощелкивает, на старухину дочь поглядывает. «Тепло ли тебе, девица?» А она ему: «Ой, студена, не скрипи, не трещи, морозка». Морозка стал ниже спускаться, пуще потрескивать, пощелкивать. «Тепло ли тебе, девица? Тепло ли тебе, красная?»
«Ой, руки-ноги отмерзли, уйди, Морозко!» Еще ниже спустился Морозко, сильнее приударил, затрещал, защелкал. «Тепло ли тебе, девица? Тепло ли тебе, красная?» «Ой, совсем застудил, сгинь, пропади, проклятый Морозко!» Рассердился Морозко, да так хватил, что старухина дочь окостенела. Чуть свет, старуха посылает мужа. «Запрягай скорее, старый хрыч, поезжай за дочерью, привези ее в злате серебре». Старик уехал, а собачка под столом. «Тяв-тяв, старикову дочку женихи возьмут, а старухиной дочери в мешке косточки привезут». Старуха кинула ей пирог. «Не так тявкаешь, скажи, старухину дочь в злате серебре везут». А собачка все свое. «Тяв-тяв, старикову дочку женихи возьмут, а старухиной дочери в мешке косточки везут». Заскрипели ворота, старуха кинулась встречать дочь. Рогожу отвернула, а дочь лежит в санях мертвая. Заголосила старуха, да поздно было. Вот и сказочке конец, а кто слушал, молодец.